Всем большой привет! Друзья, сегодня рецепт очень ароматной зеленой грузинской аджики из зеленого перца чили с болгарским перцем. Тут много ароматной зелени, чеснок. Аджика для любителей пикантных закусок. Хороша как намазка к мясу, сыру или просто на хлебушек, гренки, лаваш. Много витаминов и плюс еще один способ, как продлить сохранность зелени свежей. Это один из рецептов моих друзей, значит проверенный не одной мной, а я с удовольствием его повторяю. На аутентичный видеорецепт из канала «Вкус и аромат Грузии» оставляю ссылки в инфобоксе и подсказки сейчас вверху видео. Кому интересно, переходите, там есть еще много рецептов различных аджик и не только. А если вы не готовили, обязательно попробуйте. Если вы любите много зелени, это вам придется по душе. Для этого необходимы вот такие продукты. Это острый зеленый перец чили. У меня просто неспелые стручки чили, то есть они не очень острые. Есть специальный перец острый зеленый, тогда ваша аджика будет еще острее. Зеленый перец, болгарский обычный, пучок сельдерея, пучок мяты. Мята обычная, садовая, вот с такими длинными листиками, не перечная. И еще нужна кинза. Кинза у меня с цветочками и с зелеными семенами и листиками. И такой пучок большой довольно петрушки. Чеснок 100 граммов очищенного. И специя нужна пажитник или по-другому фунугрек или уцхо-сунели. Всю зелень я буду в данном случае измельчать вот таким ножом в кухонном комбайне. Перец для этого обрезаю, удаляю все семена. Мне не надо его нарезать, просто нарезаю его, чтобы легче было справиться комбайну с его задачей. Болгарского перца 200 граммов. Зелени в общей сложности каждого вида зелени по 50 граммов зелени. Вот перец я уже порезала. Стручки острой паприки 100 граммов острой зеленой паприки срезаю черешок, так чтобы не одевать перчатки, пользуюсь ножницами. Разрезаю стручок вдоль и удаляю семена. Если вы хотите, чтобы ваша аджика была более острой, тогда семена можно не удалять. Я удаляю. И так как у меня просто неспелые стручки обычной острой красной паприки, то моя аджика не будет такой острой. Есть специальный зеленый перец, он более острый. Если у вас есть возможность раздобыть такой, тогда ваша аджика будет, думаю, и вкуснее, и острее. Но и с таким перцем нам результат очень пришелся по душе. Так что смело готовлю. 100 граммов. Вот я уже очистила острой паприки и обычного болгарского перца. Дальше уложила перец в чашу блендера и отрываю листики сельдерея. Грубые стебли не нужны, нужна только такая сочная молодая зелень. Все, сельдерей я уже очистила. Теперь дальше займусь мятой. Точно так же стебельки грубые в сторону. Нужны одни только листья. Пучки зелени я взвешивала, немного они у меня побольше, чем 50 граммов, так как еще вес уходит на вот эти стебли. Пучок петрушки просто отрезаю, тоже грубые стебли, и измельчаю одну зелень ножом сначала и укладываю в чашу блендера. Немного измельчаю ножом, чтобы все лучше измельчилось. Дальше кинза. Точно так же зеленые семена
все веточки, все удаляю. Одни только листики, зеленые семена и цветочки. Дополнительно измельчаю ножом еще и отправляю в чашу блендера. Зелень я сначала буду измельчать в комбайне, а потом дополнительно еще перебью блендером. Если нету блендера, тогда 2-3 раза перекручиваем в мясорубке на самую мелкую решетку. Вот зелень я уже всю перебила вместе с болгарским перцем и острой паприкой. Теперь 100 граммов очищенного чеснока. Я его перетираю в ступке и добавляю каждый раз вот к этим зубчикам по 1 чайной ложке соли. Получается в общей сложности 2 чайных ложки соли с горкой я добавляла к чесноку. Все, чеснок я тоже перемолола в ступке. И теперь добавляю пажитник. Сначала 2 чайных ложки тоже с горкой. Все перемешиваю. И для того, чтобы лучше вот эта аджика хранилась, добавляю растительное масло рафинированное 50 мл. Все перемешиваю. Когда масло хорошо размешалось, добавляю 4 чайных ложки с горкой пажитника в 2 этапа. Размешиваю так, чтобы не было комочков и все хорошо вмешалось. Обязательно пробуем на соль, чтобы соли было достаточное количество. И теперь мне осталось только переложить в сухие стерильные баночки. Аджики получается такое небольшое количество. Лучше всего ее хранить в таких маленьких баночках. И сверху заливаю дополнительно еще слоем растительного рафинированного масла, для того, чтобы эта аджика дольше хранилась в холодильнике. Такая аджика 3-4 месяца хранится в холодильнике без проблем. Обязательно, друзья, попробуйте приготовить вот такую зеленую аджику, в которой очень много витаминов, очень ароматная, полезная добавка к мясным блюдам, к сыру. Очень надеюсь, что рецепт вам пришелся по душе и вы будете готовить. Ну а я с вами на этом прощаюсь. Всем пока и всем до новых встреч!